Ощадбанк продовжує компенсаційні виплати вкладникам Збербанку колишнього СРСР. Станом на 15 серпня вже виплачено понад 2 мільярди гривень компенсації. Про це повідомив голова правління Ощадбанку Сергій Подрєзов. З 1 вересня розпочнеться реєстрація вкладників, дані про яких не було внесено до реєстру вкладників заощаджень громадян. А списки тих, хто встигли оформитися, будуть актуалізовані. Банкіри запевняють, виплати проводяться вчасно і майже без черг. Тому просять громадян не створювати. из-за его С 1 сентября мы начнем актуализацию тех, кто уже в свое время зарегистрировался в восьмом году и получил свою тысячу. То есть это порядка 6 миллионов человек. И плюс те, кто в банке не был никогда. Ни в 2008 году, ни в этом году. То есть это те новые люди, которые пессимисты, которые не верили в это, и которые могут сегодня прийти и дополнительно встать в реестр, получить свою карточку и на будущий год в случае выделения денег с бюджета получить их уже на карточку.